даридам, да, да. Привет. Здравствуйте. О, хотя бы слышно. Без заха вообще хорошо. А тут тут ужасные бывают М -м соединения. Ну, у каждой связь разная, как бы тут. Поэтому, наверное, и... Как дела? О чем беседуете? Да, у меня Украина стоит, как бы. А, я Попадается понял. Россия. Ну, у меня тоже так бывает. У меня стоит Украина, попадается Россия. Ну, вы из России, я вижу. Ну, да, да. да. Я из Белгорода. О, вот уже второй случай. Сегодня у меня уже второй собеседник попадается из Белгорода. Хотя, вот как бы, вот не знаю, почему так чат рулетка соединяет. Вот обычно Дальний Восток, Сибирь, там вот Башкирия, Бурятия сегодня попадалась, как бы дальние регионы России. Вот соседние. А вы... Ну, один раз мне Липецк попадался. А вы где-то поблизости, да, у меня? Ау. Ау. Вы говорите, где-то... Воронец, Коровеньки, 40 километров. А, я понимаю. Как у вас там дела? Там как бы сейчас немножко потише, а то бабахало, вот, а сейчас вот неделя, как бы, может, что погода поменялась. Как бы, а то прям ну, похолодало, прям похолодало, слышно, прям похолодало такие, конечно. Особенно, когда утром и Да, когда ясная погода, они... Может, ну, похолодало, и сейчас немножко авиация перестала, они так Работать, а то и днем, и ночью гудят, как. Так это ж Су... наша авиация. Ну что вы? А у вас как там? Авиация работает. Не, я по ней, я же ничего против не имею. Это же наша авиация. Работает. Хотя гудят и эти, как их называют, драндулеты-то эти. Дроны. Иной раз сидишь, ну да. Хрен не знаю, чьи они гудят, наши то ли их. Потом утром слышу, там, в новостях, там сбили, там сбили, все-таки думаю, наверное, их. Нет. Ну. Эти прям часто, потому что как бы у них тут, я не знаю, почему вот этот маршрут не перекрывают, как бы. Но ну, они вот летят вот одним и тем же маршрутом. Да. Как раз вот между нашей областью вот, и Белгородской ну, вот в этом промежутке они как бы. Понятка в чем дело? Ну, во-первых, у нас до границы очень близко. Ну, вы же это понимаете, да? Ну, расстояние до границы очень небольшое. Поэтому перехватывать их БПЛА на таком расстоянии ну, весьма затруднительно. Но можно, перехватываем же. А вот по поводу наших дронов. Ну, они же летят в основном туда по запланированным заранее маршрутам. Не, ну с нашими это понятно. Тут как бы вопросов нет. Хотя, и тут же я ну, не буду говорить, где, но стоят ребята, которые как бы должны их. И... Да я, знаю, где, я, я знаю, где они стоят, я в военкомате. Работают. Вот, насколько я знаю, что они засекли э, беспилотник над Брянской областью. Наши ребята там, я знаю, потому что у меня там знакомый с ними там ну, отношения, и там даже их командира, командира ихнего, там, наградили там, какой-то грамотой за то, что они увидели этот дрон, так, увидели над Брянской областью. А вот рядом, которые тут у нас летят, ну, знаете, не, может я ошибаюсь, может они видят, но просто их тут не пытаются сбить. Э, да, Хотя один э, разбили. Иногда у меня такое отношение, что чем более горячая область, чем более горячий участок, тем меньше интереса проявляют. Докладывать наверх. Нет, да. я вам, это вам скажу, вот года два наверх, назад, да. только вот эта операция началась. У нас как раз перед Пасхой Это было в 23 году. В 22 Перед Пасхой началась, сбили. Что? Я прям в 6, часов, 6 часов вечера. Прям такой Бабах. А потом через время второй Бабах. Вот за, что? за что они нас? Вот скажите, за что они обычных людей? Да хрень не знает. Я думаю. За что? Понимаете, я вот, вот ну вот, ну, конечно, могу сказать крамольные вещи, но ну, не могу удержаться. Вот, вот смотрю сегодня, там вот по телеграм-каналах там новость прошла, что генерала Попова, может, вы слышали, который там как бы боевой генерал, который там был хорошо отмечен на Запорожском направлении, когда был ихний контнаступ. Ну, его там как бы. Ну я не знаю, я думаю все-таки это надуманная там история, что там какой-то там металл там он похитил там, в общем прикрыли его. А сегодня прошла новость, что его освобождают и направляют э, на Украину командовать турмовым подразделением. Ну что же делать, надо же кровью смывать, так сказать. А вы думаете, что он действительно виноват в чем-то? Ну, для этого есть прокуратура, Следственный комитет, суд. Вы знаете, я вот судя по тому, как у нас там... Вот я вам просто вот пример приведу. Значит, ну его, кстати, сейчас арестовали. Ну, арестовали уже после того, как уже своего началось. Был такой генерал-полковник Булгаков. Одна фамилия с известного писала. Да, хорошая фамилия. Слышали, я почему? не слышал про него, но я не знаком с ним. Не... Ну вот. Значит, когда началась мобилизация, а она у нас проходила осенью 2023 -го года. 22-го. Только когда начали. 22. Начали... 22 -го. А, 22 да. Да, извиняюсь, 22-го года. Осенью 2022 -го года. То вы прикиньте, не хватило... Миллион комплектов обмундирования ну, там, по, по Он был ну, воруют же, воруют начальником же. тылового обеспечения Вооруженных сил Российской Федерации. Воруют же, гады. И его по-тихому убрали поначалу, отправили в Питер командовать каким-то там военным училием. Uh -huh. И тоже же, небось, посадили потом, за он, Когда вот э, пришел, его не посадили. За входом, по я имею в виду, посадили в училище. На должность посадили. Ну, я не, не помню, может, за ухозом, но это угу, не суть. Угу. Только с приходом Белоусова, когда убрали Шойгу... На него сейчас завели уголовное дело, сейчас он как бы сидит, я не знаю, там осужден, не осужден. Ну что, его... что нам обсуждать? Мы же не знаем материалов дела, мы не знаем обстоятельств, при которых... Я с вами согласен, что на самом деле повальные случаи э, сведения личных счетов э, имеют место, да? И руками правоохранительных, вот Вы сами И руками правоохранительных органов у нас делается многое для того, чтобы убрать неугодных. Это, конечно, ужасающие, ужасающие факты, я честно сказать, я сам до сих пор подполковник именно по такой причине, потому что всегда был неугоден начальству уж и стоящему. Правильно. Да, так может, может имел. И по воле тех, кто сидит глубоко там в тылу. Да, я вот здесь. Некоторые военные вот... офицеры. Я вот здесь практически. Не не идут по карьерной лестнице. В 30 километрах. Там мне какая уже карьерная лестница. Мне лет уже под 40. Вот если вы человек военный, то вы это прекрасно понимаете. Конечно понимаю. Я я, я еще одного не понимаю. Чем ближе к линии Знаете, вот я не знаю, слышали вы такой анекдот? Анекдот есть. Может ли сын полковника стать генералом? У генерала есть. Нет, свой. не может, потому что у генерала есть свой сын. Ой, это не анекдот. Ну, вот, Ой, видите, это вот, не вот, анекдот, вот, не совсем ну, не Это, это, это ну, правда, великая сермяжная правда, понимаете? Ну, вот видите, вот, вот смотрите, я читаю там сегодня, опять же, Курская область, там уже практически там уже зачищают ее. И опять нашли там... Смотрите, в селе, август, опять нашли... сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март. Сколько это я начинал? Восемь месяцев, сейчас уже апрель. Девятый месяц, уже родить можно было. Вы не думаете, что это предательство среди определенных кругов? Так, слушайте, ну, я как бы у меня... Я хотел не о том сказать. Как бы пострадали люди... Некоторые лишились своих родных и близких. Значит, территория полностью разрушена. Так, значит, кто-нибудь а из высшего а скажите, у нас... состава, кто-нибудь понес ответственность? За это? Ник, никто, конечно. А, никто. А, вот смотрите, а я а просто. Как вас зовут? Николай. Николай. Вот смотрите, какая штука. Мы вот уже э, ну, много лет подряд обвиняем наших соседей в том, что они э, бомбили там Донбасс и Луганск и. Крым не бомбили, слава богу. А, а что мы сделали с Суджей? Не мы ли ее разбомбили? Я, знаете, хочу акцентировать свое внимание на другом вопросе. Вот смотрите, я подписан на многие телеграм-каналы, ну, такого военного плана. ВЧК, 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 ГПУ закрыли. Закрыли, закрыли, Капец. да. Хороший канал ну, я подписан, я постоянно ее читаю, два майора. Mm, claro. Я не знаю, кто там авторы, но два майора, the, я думаю, что это как бы тоже популярный канал. Службисты, службисты. Это канал. Так вот, смотрите, как бы я давно читаю этот канал, и вот накануне прорыва ВСУ, Курскую область, за месяц, примерно где-то за месяц, там они указывали не только накопление там. Вооруженных сил Украины на территории Сумской области, но и координаты сбрасывали. Я уже не помню, это населенные пункты. Вот там-то в таком селе накопление идет, в таком-то населении, в этом населенном пункте идет накопление войск. Не ну, оказывается, мы ни хрена ничего не готовы. Вы знаете, а ну, как же так? Как же у нас разведка, вот эта вся, этот, спутники, контрразведка? Я, скажу, я не знаю. Просто я, для меня это. Я вам, я вам скажу честно. Ну... Как человек военный, я вынужден выполнять приказы, нравится мне это или не нравится. Но я с каждым днем все меньше и меньше понимаю смысл этой войны. Ну, конечный смысл Он же должен быть, цели должны быть у нас какие-то. Вот, я вот, кстати, вот смотрите. тоже вот поддерживаю. Мы каждый день какую-то деревню там показываем по телевизору, давать воевали... Да если мы такими темпами будем идти, вот от, от то меня, мы там от через меня, 100 лет только придем до Киева. От меня. И сколько мы людей угробим? От штаба батальона до Харькова 40 километров. Мы идем их уже больше трех лет. Когда же мы туда придем? И главное, что мы никуда не пришли. А сколько мы людей там положили? Там первая танковая, я вам скажу, первая танковая армия, легендарная танковая армия, имеющая славный боевой путь еще со времен СССР. Одна из ее дивизий, вот сейчас не помню, Кантимировская или, или Тамманская, честно, у меня я их всегда путаю. Вот всю свою жизнь я путаю и Таманскую. Ну, Тамманская. я вам расскажу, значит, я подошли. Подождите, подождите, бывший... подождите. Она потеряла четыре состава в Харьковской области. Четыре состава. Понимаете? А мы все идем, идем. Ну, ну зачем? Вот, пацаны не нужны. Кантемировская, много. это моя родная дивизия, и причем много было потеряно новых танков прорывов оставлена просто там брошены когда личный а что самое состав уходила, техника осталась там. Самое интересное, эта дивизия формировалась то ли в сорок первом, то ли в сороковом году в городе Харьков и там же и полегла приказом. Я не знаю, когда приказом, она формировалась, но Ивановича Калинина. И вот опять. Я меня. знаю, почему она названа Кантемировской. Она названа она в честь. Кантимировка, которая находится от меня на расстоянии 60 да, километров. Я это понимаю, конечно. Это я понимаю. И там, вот да, до сих пор на вокзале, стоит на постаменте т 34 Вот честь вот это. она была освобождена именно вот этим танковым подразделением. Потом она была переименована в Кантемировскую танковую дивизию. Поэтому многие. Мои, Потом она стала придворной, ходила так, на земляки, парадах су... на Красной площади. Ну, да. да, да, да. Это, скажем, ну, мы были на Рафаминске, базировались, а Таманская Алабина. Ну, они там рядом, как бы под Подмосковье, там примерно. А, там, вы кадровый по -моему, или, по-моему, чем-то? Кадровый или срочку служили? Ну, как вам сказать, я не кадровый. Я закончил институт в 1984 году и попал сначала. В сержантскую учебку в город Ковру, потом оттуда... Как пиджак, учебка. Как пиджак после военки? Да, mm -hmm. нет. Нет, вот я попал, как бы, после окончания института, попал в учебку сержантскую, закончил, да, потом попал по распределению к антимировскому дивизию, зенитно-ракетный полк. Mm -hmm. И потом же, в конце службы, я служил полтора года... Я опять же попал же в Ковров только уже в другую часть, на офицерские сборы. А может, а может давайте ко мне сейчас, два, два пердуна помнящих, так сказать, старого. И я как бы, по-моему, до столе я дослужился, не знаю, я уволился лейтенантом, а потом как бы там присваивали звание, я даже не знаю, какое у меня там звание. Ну, так как я бы... могу проверить, а все есть в если интересно. Ну, да нет, это не суть важного. Офицерская книжка где-то у меня до сих пор лежит. Зелененькая ну, такая я понял, офицер запаса. Я понял. Вас. Служил зенитно-ракетный полк. У нас были буки, кубы и стрела 2М. Ну, это ж, это по ЗРК стрела. А буки да. и Кубы это серьезное оружие. Ну, у нас было в то время, это я служил 84 1984 86 год. Значит, по одному батарее, по одному буку было, а они стояли на боевом дежурстве. То есть по тревоге. Э, команда вскрывала бокс, выгоняли В каком его, году вы всё, сказали, не... 84-86. А, то есть учение вот эти вот широкомасштабные Запад 81 -го года, да, вы не застали. Не, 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 не. Там... У нас как бы был государственный полигон Эмба mm -hmm. и туда ездили на боевые пуски. Вот мой ко командир батареи имел орден Красной Звезды за боевые пуски. Ну, как мне рассказывали ребята. То был этот э, представитель там какой-то знато офицер, пускали радиоуправляемый самолет, и он первым выстрелом сбил этот самолет, а вторым выстрелом ракеты добил осколки. Угу. И он досрочно получил, он был старшим лейтенантом, досрочно получил майора. А скажите, и а вот Я забыл, как вас зовут. Вы сказали, я забыл. Или вы не горели? Или... Я не, понимаю, не суть важно. вот скажите, вы говорите с украинцами. Что вы им рассказываете, что они вам рассказывают? Вы знаете, ну, я вот пытаюсь как бы что-то рассказать, вот кто начал эту войну. Вот, вот у меня простой вопрос, как бы, вот, вот начинают там вы агрессоры, а задаю вопрос, кто и когда начал эту войну? Вот там 24 февраля, говорю, да нет, война началась гораздо раньше. И задаю вопрос, что произошло 2 июня 2014 года в городе Луганск? Ну, как бы это моя соседняя область, как бы, и у меня много родственников. Ну, не у меня тоже там. это соседняя область, я же с Белгорода, вы помните? Ну, я понимаю. И вот один мне только ответил. Ну, Сушка 25 что... зашла на бывшую областную Две. Да, государ... две. 20... Две 25-е две, 20... 20... две Сушки. На ракетный удар. Да, по областной государственной да, администрации. Да, да, две Сушки, Су занят... 25 и... наши... вот Один мне только сказал, занятые... кто не конкретно занят... а сказал, так что это был была... отстрел. Занята нашими силами, это областная государственная администрация. Это же правда. Не, ну давайте так. На тот Но момент это, это была территория Украины, да. правильно? И там погибли граждане, граждане Украины. Да, шина, там еще не было ни какой та, народной там республики, были, там ни, наши, ни советских, ни там российских паспортов. Была, там не было. Там спецура наша была. Ну что, вы, ну правда? Я знаю, Но была так. спецура. Ну погибли-то граждане, то восемь человек погибло, погибло в парке. Восемь. А, а 5 женщин, скажите, вот сколько, трое мужчин. сколько у вас в Воронеже погибло людей, когда его заняли Гитлеровцы и когда наша армия его освобождала и бомбила? У было... Воронеж, вы знаете, Воронеж это по у вас аналогия не возникает. По потерям был вторым, вторым городом после Сталинграда. Скажите, как бы... Можно ли предъявлять им вину в том, что они пытались освободить свой город и, и при этом погибли их же граждане? Вряд ли можно в этом обвинять их. Не, я понимаю, но вы знаете, когда они апеллируют к закону, к закону, это закон вот вы, мы там международный закон там нарушили, мы напали там, но существует конституция Украины, где черным по белому написано: «Использование вооруженных сил против собственного народа запрещено да, вторая статья да, по моему да, Конституции да, Украины да это так это так это есть Это есть, но спору нет но они же были по областной государственной администрации где наши были при этом так погиб... я же говорю при одна из ракет попала мир. в здание но... там два человека два сотрудника погибло да. одна попала не одна даже две попали в парк где гуляли мирные люди вы знаете сколько восемь человек погибло вы... мирных вы знаете сколько мы в суд же своих мирных похоронили они, О, же, они же могут это нам. Я при... не знаю, они же могут... Они же могут это нам предъявлять навстречу. Но ну, надо же быть справедливым. Надо просто понимать. Смысл этой войны. Я его не вижу. Доказывать украинцам, э, что они неправы. С какой целью? Но ну, мы же на их земле воюем. С какой целью? Надо заканчивать просто войну. Я хоть и военный, хоть и выполняю приказы и буду их выполнять. Но я же должен понимать, за что я ложу пацанов. Чтобы что. Ну чтобы что? За что умирают эти парни? Ну как... Я понимаю, деньги, да, хорошие мы деньги платим. Я это понимаю... Ну, вот вы ответили на свой вопрос. Я понимаю... За ну, вот, э, я понимаю э... деньги. Я понимаю, что мы платим хорошие деньги. Я это прекрасно осознаю. Но как-то же мне их мотивировать надо, кроме денег? Ну помните же э, советские агитационные плакаты, э, радиопередачи, вот эти стихи Василий Теркин, этого всего нет, просто тупо деньги. Слушайте, ну может вы слышали такое выражение, что в России заменили смертную казнь ипотекой? Ни да. разу не слышал? Ну конечно слышал, ну же я не слышал. Ну так вот, вот вот вам и ответ, понимаете, вот людей загнали я, в угол. Я уже на пенсии был, меня в 22 году э, приказом лично не будем называть имен, вернули в армию. Вот что думаете, мне звание, звездочку хоть одну прибавили за это время? Н -н -н. И это не обида моя на власть или еще что-то. Мне действительно приходится общаться много с молодыми солдатами, которые приходят за легкими деньгами. И что же мне им сказать? Парень, давай мы тебя подписываем, деньги будут, вопросов нет. Ну ты умрешь просто завтра, нахрена не тебе? Ну как? Ну, Николай, ну разве я не прав? Да правы, конечно. Вы знаете, у меня есть один знакомый чиновник, так он сказал такую фразу, ну вот, ну, мы знаем, кто там, какой контингент сейчас воюет там, там либо залетчики, ну или кто бы за большими деньгами. Ну, нас там и, сейчас. Ловят, еще, остатки тех, ловят залет, еще остатки тех, которые по зонам насобирали. Еще все-таки есть. А я же говорю: залетчики, и ну, вот кто там что-то там наддебошерил, зачастую их подставляют. Сейчас менты, это не секрет. Как бы. Конечно, они на Ну, вот смотрите, военкомата. так он мне так ответил, это на чиновник. Он сказал, что мы убиваем двух зайцев. Мы пополняем свои потери, восполняем, и очищаем нашу землю, вот этого мусора. Это его слова, понимаете? Я, ну, а еще мы освобождаем тюрьмы, тюрьмы для недовольных, для таких, как мы с вами. Ну да, да, да. Потому для, что, таких... для таких, как мы с вами, потому что мы, да, мы окажем... да. ну, если кто Это позволяет немножко лишнего. Ну, совершенно верно. Поможет, как бы анализировать ситуацию, как бы не просто там или соловьему, но. Ну, кто-то да. Кто-то хочет подольше посидеть, да, посидеть. Да. Ну ладно, что же, Николай. Ну, мы... к сожалению, вы знаете, ну, я одежда, вижу, что нет. все эти переговоры, это так. Да, да, какая, это все что... это все Мне все... хотелось бы, чтобы это действительно знаете, закончилось. Вот один человек на всей планете может остановить эту войну очень легко. Один. Один. И мы знаем, кто. И мы знаем, кто. И мы, знаем, кто. мы знаем, где да. он. И мы знаем, где он. Совершенно верно. Не, не... Простой звонок. И все. И все, конец. Ладно, Николай, давай. Давай. Удачи вам, всего доброго. На вашем поприще. Как бы я понимаю, как вам тяжело. Паршивое Мы, как бы, паршивая. люди гражданские, наблюдаем все это со стороны. Очень и поприще. то иногда смотришь и уделяешься всему этому. Ну, а если вы действительно там вот. Не, я небольшая ошибка, но перестаньте, я, ну... И... Не, ну все равно, ну вы как бы я, имеете к этому отношение. Я всегда, я всегда был бы, недоволен. Изнутри всю эту кухню видите, не то, что мы там как бы пользуемся какими-то отрывками, то есть телеграм-канал, там еще кто-то, одна бабка сказала, там как бы вот люди приходят, у меня, кстати, 12 человек земляков моих там сейчас, и, ну, двоих уже, к сожалению, наверное, уже не увижу, потому что, ну, без вести пропавший да? уже Бабай. практически. Один, кстати, ушел добровольцем, мой коллега, он тоже закончил, как и я, агроуниверситет только по образованию агроном, и же в такой возраст, 57 лет, соблазнился этими деньгами, у него там что-то кинули в Москве на заработках, ушел, два месяца он там в Воронеже был на курсах, кинули как раз в мае начался этот Волчанск, и буквально за неделю от него никаких сведений, и а вот там, уже сколько-то Волчанск. Там, уже? там на Волчанском направлении там вообще ад. Ну, не там не... И вот до сих пор уже дочь ездила э, в Москву, там, в Министерство обороны. Ну, ничего бесполезно. Да, ну, кому никто это надо? Не знает, ну, о чем вы? Ну, кому никто, это надо? ни о чем. Ладно, Коля. Ладно, удачи вам. Всего доброго. Да, пишут, пишут мне... Надежда умирает последняя. Будем надеяться, что... Надежда поживет, да. Закон. Пишут мне, что зашла ДРГ. Ладно, все, я работаю. Давай. Трошки виховали Микола, все одно нічого не зрозумів, все одно надіжда у нього вмирає последній. Ну нічого, ми дочекаємось його надіжду, яка помре останньою. І український прапор над його містом замінить російський. Ось так. Дорогенькі, Я бачу. Я бачу, що під час, під час поки ми виховували, допитували оцього Ніколая із Воронежа. Бачите, як е, трошки ближче до подій, так вони і все розуміють. Як трошечки ближче до е, війни, так вони все знають. Вони знають, що паскудство, вони знають, що крадуть, вони знають, що брешуть, все вони знають. І щоб якмога швидше ми могли їх зламати, і щоб як мога менше хлопці наші зазнавали втрат, я вас ще раз. Закликаю долучатись до збору. Ступа відьмаків ЗСУ ось прямо тут. Ти допоміг відьмакам ЗСУ за цією посиланням. А потім вже підтримка каналу, якщо ваша ласка, це отут. Ось тут. Або це можна зробити ось тут, через донатик, і там обрати, куди надати допомогу.